Привет, Арми. Чингук вышел в прямой эфир, как ни в чем не бывало. Он улыбался, разговаривал, даже упомянул, что его не будет 2 дня. Ничего странного не происходило, пока трансляция внезапно не исчезла. Всего через несколько часов повсюду начали распространяться слухи. Фанаты начали складывать пазлы. 2 дня прошло, трансляция удалена, и каким-то образом имя Тэйона оказалось в центре всего этого. Было ли это простое решение удалить трансляцию? Или что-то произошло за кулисами, о чем мы не знаем? Прежде чем верить всему, что вы видите в интернете, вам нужно это услышать. Потому что правда об удаленной трансляции и слухах о реке Хан может быть не такой, как все думают. Что же на самом деле произошло между Чингуком и Тэоном в тот вечер? Давайте поговорим об этом. Когда Чингук начал трансляцию, все казалось совершенно нормальным. Он приветствовал фанатов. Он улыбался. Он говорил непринужденно, и ничего не казалось странным. В его голосе не было напряжения. Никаких явных признаков того, что должно произойти что-то необычное. И все же иногда самые незначительные моменты становятся самыми большими вопросами. Позже, после окончания прямой трансляции, что-то изменилось. Оно исчезло. Без предупреждения. Без объяснений. Просто пропало. Сначала некоторые подумали, что это техническая неполадка. Другие предположили, что это просто личный выбор. Но затем хронология событий стала казаться интересной. Он упомянул, что отсутствовал 2 дня. Затем он замолчал, совсем замолчал. А в мире постоянных обновлений и мгновенной связи молчание может казаться громче слов. Именно тогда начались предположения. Фанаты стали пересматривать отрывки, анализировать выражения лиц, пересматривать короткие моменты, которые раньше ничего не значили. Изменился ли его тон в какой-то момент? Был ли скрытый смысл за простой фразой? Колебался ли он перед ответом? Или все просто слишком глубоко вникали в обыденность? Затем каким-то образом, естественно или нет, имя Тэйона всплыло в разговоре. Не из-за прямых доказательств. Не из-за официального заявления. А потому что в фандомной культуре связи очень сильны. И когда 2 имени часто связаны между собой в сознании людей, любой необъяснимый момент может мгновенно создать сюжетную линию. Интернет движется быстро. Быстрее, чем факты. Быстрее, чем подтверждение. Одно удаленное видео может за несколько часов превратиться в десятки теорий. Некоторые безобидные. Некоторые драматичные. Некоторые полностью вымышленные. 2 дня могут показаться недолгим сроком в реальности, но в интернете 2 дня молчания ощущаются как загадка, ожидающая разгадки. Был ли это просто отдых? Уединение? Просто ли это было решение удалить трансляцию, которая перестала казаться идеальной? Или это было просто совпадение, усиленное любопытством? Что делает эту ситуацию захватывающей, так это не доказательство. Это восприятие. Это то, как быстро формируются нарративы, когда информация ограничена. Это то, как молчание создает пространство для воображения. А воображение, особенно в увлеченных сообществах, может расти очень быстро. Но вот что важно. Не было подтвержденного конфликта. Не было подтвержденной проблемы. Не было официального заявления, предполагающего, что произошло что-то драматическое. Это означает, что все, что сейчас циркулирует, это интерпретация. А интерпретация – это не то же самое, что правда. Тем не менее, время, удаление, внезапный период затишья – все это вместе создало ощущение, что произошло что-то значимое, даже если этот смысл существует только в том, как люди пережили этот момент. Возможно, настоящая история не в напряжении. Возможно, она о том, насколько сильно фанаты чувствуют связь с происходящим, насколько они вовлечены, как каждое маленькое действие кажется значимым, потому что оно связано с людьми, которыми они восхищаются.
Или, может быть, действительно была какая-то простая личная причина, которая не нуждается в публичном разглашении. Не каждый момент требует объяснений. Не каждое молчание скрывает секрет. И иногда самая большая загадка заключается не в том, что произошло за кулисами, а в том, почему это казалось таким масштабным всем, кто наблюдал со стороны. Пока не появится ясность, у нас есть лишь фрагменты. Прямая трансляция, которая исчезла. 2 тихих дня. И волна вопросов, которые продолжают звучать эхом. Поэтому настоящий вопрос может заключаться не в том, что произошло, а в том, почему мы чувствовали, что что-то произошло. Дни шли. Разговор не замедлялся. Он развивался. Видеоролики перепостились, замедлялись, приближались, переводились на разные языки и обсуждались на разных платформах. Простой смех анализировался. Короткая пауза становилась темой для обсуждения. Даже освещение и фон упоминались так, будто они могли раскрыть что-то скрытое. Вот насколько сильным может быть любопытство, когда люди глубоко заботятся о том, кем восхищаются. Некоторые фанаты предпочли сохранять спокойствие, напомнив всем, что прямые трансляции часто удаляются по самым разным обычным причинам. Иногда артисты позже пересматривают свой контент и решают, что он слишком личный. Иногда мелкие ошибки вызывают у них дискомфорт. Иногда это фоновые звуки, случайные спойлеры или просто изменение мнения. Эти возможности обычны, реалистичны и гораздо менее драматичны, чем истории, распространяющиеся в интернете. В то же время другие не могли игнорировать совпадение событий. Минг, упоминание о 2-дневном отсутствии, внезапное исчезновение видео, последовавшее за этим затишье. Каждый из этих моментов сам по себе мало что значит. Но в совокупности они создали повествование, которое казалось почти кинематографичным. А когда история кажется кинематографичной, люди, естественно, пытаются ее дополнить. Когда имя Тэйона появилось в обсуждениях, это не сопровождалось доказательствами. Это было ассоциацией. Когда 2 публичные фигуры часто связываются в фанатских разговорах, любой необъяснимый момент может мгновенно показаться связанным, даже если нет прямых доказательств. Это не означает, что что-то произошло. Это просто показывает, насколько сильно аудитория связывает точки, особенно когда замешаны эмоции. Также важно помнить о давлении постоянной видимости. Каждое слово, произнесенное в прямом эфире, может быть вырезано и воспроизведено. Каждое выражение лица может быть превращено в скриншот. Каждое молчание может быть истолковано. Под таким вниманием даже обычные человеческие моменты могут казаться преувеличенными. Задумчивая пауза может выглядеть подозрительно. Усталое выражение лица может выглядеть эмоциональным. Но быть человеком не означает автоматически, что скрывается драма. Интерес к этой ситуации заключается не в подтвержденном конфликте, потому что официально о нем ничего не говорилось. Интерес представляет реакция. Скорость, с которой формируются теории. То, как молчание кажется громче речи. Эмоциональная вовлеченность, которая превращает мелкие действия в крупные события. Возможно, за удаленным прямым эфиром стояло лишь простое личное решение. Возможно, эти 2 тихих дня были именно тем, чем казались, просто временем, проведенным вдали от дома. Или, возможно, был частный разговор, обычное взаимодействие, которое публика никогда не должна была анализировать. Не каждый закулисный момент драматичен. Не каждое частное взаимодействие несет в себе напряжение. Иногда приватность – это просто приватность. И все же чувство остается. Ощущение незавершенности. Что прямой эфир закончился, но история не закончилась. Именно это заставляет людей смотреть, ждать, обновлять ленты новостей в ожидании обновлений, которые могут никогда не появиться. Тайна становится меньше связана с фактами и больше с предвкушением. В конце концов, главный урок здесь, возможно, не в том, что произошло между Чингуком и Тэоном. Возможно, он в том, как быстро цифровое пространство превращает неопределенность в сюжетную линию. Как воображение заполняет тишину.
как связь создает интенсивность. Пока нет ясной информации, все остается лишь домыслами. А домыслы всегда нужно додумывать с осторожностью. На данный момент все, что мы знаем наверняка, это следующее: прямой эфир был удален. 2 дня прошли тихо. Разговоры разгорелись с новой силой. И смысл всего этого остается неясным. Иногда правда проста. Иногда она скрытая. А иногда тайна кажется больше, чем сама реальность. И даже сейчас, спустя много лет после исчезновения прямого эфира, разговоры не совсем утихли. Они изменились. Они повзрослели. Вместо взрывных реакций теперь царит тихое любопытство. Люди больше не просто реагируют. Они размышляют. Некоторые фанаты начали задавать другие вопросы. Не о том, что произошло, а почему мы отреагировали именно так.